want to look on the boat side. Yeah, seriously. Careful. Ты где был-то? Жрал, наверное. Эй-эй-эй-эй-эй-эй! Блять! Oh, in the face! Смотри, смотри. Пипец, стой. Блядь, пидорас ты! 那我们就去打水了。花儿子啊，把羊推到小屋去，然后来吃饭啊。哦。这家人好像只有小男孩跟爷爷2个人了。是的。没等冷去。Ну и сам думаю, резина, сколько вот она могла износить. Смотри, о, блядь! Тихо. О, блин. Ебать. Простите, очень умные новости ожидают нас впереди. Да, развеселый мне нравится. Развеселые. Твою мать, ужас! Ужас, ужас, ужас! Ой, кошмар, ужас! Ну а мужик-то
Капец. компании Bofors, так называемой